Какие противокашлевые препараты нужно назначать при простуде? В начале заболевания, когда мокрота очень скудная и кашель надсадный, мы назначаем отхаркивающие препараты, потому что они увеличивают выделение мокроты. За счет этого происходит смягчение кашля и облегчение пациента. Когда идет разгар заболевания и появляется уже достаточное количество мокроты, она может быть вязкая, тяжело отделяемая. В данной ситуации назначать отхаркивающие препараты нельзя, потому что они увеличивают количество мокроты и могут дать осложнения. В этом случае мы назначаем обычно муколитики. Муколитики, они смягчают мокроту, делают ее пластичной, но не увеличивают ее количество. Таким образом происходит естественное очищение бронхолегочного дерева. И на выздоровление, когда человек уже полностью мокрота вышла, бронхолегочная система чистая, но остался такой кашель сухой за счет такой небольшой гиперактивности бронхов. В данной ситуации мы назначаем просто противокашлевые препараты. Всего доброго!